Добрый день, друзья! Вас снова приветствует канал Masters of Body. И сегодня для нашего выпуска мы используем тезисы, широко распространенные на просторах YouTube, а именно, как быстро накачать ту или иную мышцу, или же почему не растет та или иная мышца. Разбираемся. Итак, как быстро накачать бицепс, как быстро накачать дельту, как быстро накачать грудные, как быстро накачать голень. Все эти вопросы постоянно мучают всех спортсменов, от начинающих до известных. И постоянно человек ищет волшебную пилюлю, как же это лучше сделать. И возникающие попутные вопросы, почему они не растут, почему не растет голень, или почему не растет дельта, почему не растет бицепс. И для того, чтобы это понять, давайте немного определимся. У каждого человека есть доминирующие мышцы, данные нам от Бога, природой или же генетикой родителей. Также есть обычные мышцы, которые отвечают ростом и прогрессом при стандартных среднестатистических тренировках. И существуют упорные мышцы, так называемые узкие, короткие, ограниченные в развитии и ограниченные генетикой. Перед тем, как начать активный тренировочный процесс, например, по набору мышечной массы или сушки, изучите свою фактуру. Поняв себя, вы сможете поставить адекватные цели и задачи. Поставив цели, вы сможете подобрать для них эффективную программу, набор упражнений, одним словом выбрать средства для достижения ваших целей. Начнем с самого трудного и невеселого, то есть упертые мышцы, упертые, упорные, которые не хотят расти. Обратите внимание на голень Андрея. Вот явный пример такой короткой мышцы. Вот мы имеем ее высоту, и вот мы имеем ограниченную ширину. А теперь посмотрите на мою голень. Две разницы. При том, что мы давно тренируемся вместе, используем одни и те же методики и одну и ту же интенсивность тренировок. Вот на таком примере явно можно понять. И когда задают вопрос, как быстро накачать такую голень, у нас для вас будет один ответ – никак. Но это не есть приговор. Обратите внимание, Андрей, покажи. Благодаря своим усердным тренировкам, правильно подобранной методике, Андрей смог выделить полностью наружную часть, хорошо позрезать нижнюю и проработать внутреннюю. Как мы говорили ранее, посмотрите в наших выпусках, он качал это с хорошей амплитудой, то есть правильно ставил цели адекватно, правильно выбирал средства и методы. И благодаря этому в своей соревновательной деятельности, а не просто в любительской, ему удалось достигнуть неплохих результатов. Дальше мы с Андреем, это вообще пример неудачной генетики. Например, узко посаженная плечевая ось Андрея, которая в свое время не давала ему развивать грудные мышцы. И мы над этим очень долго бились и боролись, изменяли углы наклона, то есть ставили задачи, выбирали средства и методы. У меня та же проблема, у нас узко посаженные плечевые оси. Возможно, эти несоответствия нашим ожиданиям и просто желаниям по жизни и дали нам толчок в бодибилдинге и фитнесе. Смотрите, да, вот узкая плечевая ось, при этом спина имеет огромное мясо, это одна из его доминирующих мышц, а плечи, с плечами пришлось работать. Но яркий пример, который хочется показать, это, я бы сказал, успех, которого добился мой товарищ в соревновательной деятельности. Обратите внимание, то есть не просто сделал фигуру, а и добился успеха в соревновательном спорте. А это немаловажно. О чем это свидетельствует? То есть даже несмотря на всю несовершенность нашей генетики, если вы правильно оценили свои возможности, свою фактуру, свои сильные и слабые стороны, вы можете всегда нивелировать эти слабые стороны. И то же самое. Мой короткий бицепс и Андрей не такой длинный. Покажи расстояние. Андрей добил внутреннюю часть до максимума, наружную. У меня, конечно, так не получилось 3 пальца влазить, но более-менее получилось проработать наружную и более-менее получилось проработать внутреннюю часть. То же самое. Использовались различные методики, это были и большие веса, это была и многоповторка, уж поверьте, за 30 с лишним лет стажа тренировки перепробовали все. Но вывод какой? Правильно оценив свои возможности, подбираете правильную методу, правильный набор упражнений и идете к поставленной цели. Второй очень важный момент – это определиться с сильными вашими сторонами. Сейчас объясню почему. Понимая сильные стороны, допустим, это Андрея спина,
мощная спина, которая всегда ему, в принципе, давалась, гляньте, да, достаточно легко, можно сказать. То есть у меня это были икроножные мои, благодаря генетике, так сказать, то, что от папы досталось. Зачем нам нужно понимать свои сильные стороны? Сейчас объясняю. Когда задается вопрос, можно ли быстро накачать ту или иную мышцу, можно, если она у вас генетически одаренная. Имея, допустим, большую голень, большую спину, любую большую мышцу, для ее тренировки будет достаточно небольших усилий. Самый простой легкий пампинг нальет ее и сделает ее вырисованной по всей своей фактуре. Если вы это понимаете, вы можете рационально в дальнейшем во время тренировочного процесса распределить свои ресурсы. Например, если у вас голень генетически предрасположена, вы можете качать ее, используя принцип растянутого подхода. Например, не в конце тренировки тратить много времени, а в течение всей тренировки ног время от времени делать небольшие подходы, там раз в 3 подхода, квадрицепс голень или двуглавая голень. И таким самым экономить ресурсы для более отстающих мышц, на которые вам надо потратить больше энергии, концентрации и времени. И теперь, когда вы определились со своими слабыми сторонами, со своими сильными сторонами, остаются, естественно, те части тела, которые у вас работают, ну, скажем так, средненько. Например, могу показать свое бедро. Оно не есть огромным, но оно достаточно неплохо покроено. То есть среднестатистический набор упражнений довольно-таки разнообразный, но при этом не оголтелый, а фанателый, дает необходимый результат, который позволяет держать это бедро и в форме, и в неплохом объеме при достаточно нормальных силовых показателях. Точно так же можно обратить внимание вот именно на среднюю дельту Андрея, которая достаточно развита. Вот. На брюшной пресс, который тоже имеет свою фактуру неплохую. И уже подрисованные грудные мышцы, которые были небольшими, но благодаря формам, ну, можно отнести их к средним. И соединив все ваши сильные, слабые и средние стороны, вот теперь вы начинаете строить адекватный тренировочный процесс. То есть уделить максимум внимания и концентрации отстающим мышцам, не перегружая их тяжелыми весами, выбирая амплитудные упражнения, подрисовывая и делая их максимально красивым по форме. То есть минимизировать ненужные расходы на доминирующие мышцы, которые у вас и так примут свою работу, они и так будут большими, и не надо на них тратить много времени и концентрации. И, естественно, в промежутках между этим всем вы вставляете то, что остается, распределяете программу, составляете микроциклы, макроциклы. Кстати, это отдельная тема, то есть построение тренировочного процесса на месяц, неделю, полугода, год, в зависимости от ваших соревнований, либо от ваших отпусков, либо от ваших рабочих возможностей, где вы когда ходите на работу и когда вы отдыхаете. И таким образом вы выстраиваете свой правильный тренировочный процесс. И самое главное, понимая все эти нюансы, вы избежите разочарований, потому как неправильно поставленные цели, надежда на пилюлю, которая даст вам быстрый рост той или иной мышцы, а так не будет. Это будет разочарование, это будут травмы, это будет полный отказ вообще от спортивной работы. Вы перестанете в конце концов ухаживать за своим телом, и ни к чему хорошему это не приведет. Правильный подбор тренировочной программы, а ровно как и средств и методов, касается не только избегания больших ненужных весов, но это также касается и многоповторных повторений. Зачастую можно в интернете найти материалы типа как много подтягиваться на турнике или как много отжиматься на брусьях. Неважно, какого рода интенсивность вы хотите ложно себе задать. Если генетически вам не дан турник и вы будете пытаться на нем сделать какое-то заоблачное количество повторений, вы точно так же будете демотивированы, разочарованы, и это приведет вас к травмам. То же самое касается работы на брусьях, и вообще любой работы со своим весом. Неважно, стрейчинга, там, быстро сесть на шпагат или еще чего-то. Не осознавая своих особенностей, вы можете себе навредить, травмироваться. Поэтому, если вы не ожидаете заоблачных результатов, оставите себе реальные цели, вы и получите реальные результаты. Своевременные, кайфовые, получите удовольствие от процесса, и, соответственно, у вас будет результат. Да, не быстрый, но приятный. Да, не такой, как в журналах, возможно, не такой, как вам вещают ютуберы и другие. Но это будет ваш результат,
который вы получите осознанно и от которого вы получите удовольствие, который даст вам здоровье, силу и красоту, соответственно. И в подтверждение всего вышесказанного хочу обратить внимание на своего товарища. Андрей, в принципе, как и я, мы оба плоды не очень хорошей генеалогии, даже я бы сказал отвратительной. И казалось бы, когда он был маленький, когда вы увидите его фотографии, никто бы не сказал, что этот человек будет участвовать на чемпионате мира, на чемпионатах Европы. И вот вам пример того, что даже имея не самую хорошую генетику, даже можно сказать очень нехорошую генетику, благодаря упорству, благодаря пониманию себя, осознанию реальной ситуации, можно не просто сделать себе хорошую фигуру, а догнать и перегнать многих спортсменов соревновательного уровня. То есть ваш потолок ограничен только в ваших головах и в вашем сознании. Друзья, я надеюсь, что мы своими наставлениями не сильно вас замучили, но очень хотелось вас направить, ну, так сказать, на путь истинный и уберечь от необдуманных шагов, от погони за необдуманными результатами и необдуманными методиками. Надеемся, вам было понятно и интересно. Мы говорим только истинную правду. Спасибо клубу Orange, что он предоставил свою возможность снимать эти видео и доносить до вас настоящую информацию, пройденную годами. С вами были Константин Придьма, Андрей Шарапов и Дмитрий Журавель. До новых встреч в эфире. Подписывайтесь на наш канал. С вами был Мастерс of Body.